Ходить на лазер раз в 28-35 дней. 5 из 5. Действительно важно соблюдать интервал между процедурами. Я сделала воск неделю назад, теперь хочу сделать лазер. 0 из 5, потому что при воске удаляется корень волоса, и лазеру не на что будет воздействовать. Бриться за 2 часа до процедуры. 2 из 5, потому что во время процедуры будет сильный зуд. Мы рекомендуем все-таки за день до процедуры проводить бритье. Исключила загар на 2 недели до процедуры лазерной эпиляции. 5 из 5. Если не выдержать данный промежуток, то можно получить ожог. После лазерной эпиляции сразу пошла в спортзал. 1 из 5, потому что после лазера кожа чувствительная.